Так, ребят, видео уже закончено. Еще хочу сказать, это если кто не понимая ремонт, что хочешь учить, что хочешь узнаю, как ремонт машина получше, это мастера, да. Вот этот номер, это моя. Может позвонить я. Если кто нужно заказать инструменты, какой мерите, либо это, ну, может звонить. Это моя жена WhatsApp. Может, она может помогать заказать это инструмент. Потому что это я работа плюс снять видео. Это время очень мало. Ну, она по-русски хорошо знает, лучше, чем я. Всем пока.